Всем привет! В общем, пишу незапланированное видео. На прошлой неделе позвонил один мой подписчик из моего же города, где я живу. И спросил, смогу ли я взять на ремонт этот сабвуфер. Так вот, поэтому думаю, сниму видео. Давно не было ничего на канале. Подписчик, кстати, не знает об этом, но уже увидит, если смотрит, что было и как это все устранилось. В общем, что, собственно, за проблема была заявлена изначально. Он мне сказал, что этот пульт управления, на нем вот этот разъем либо не контачит, либо там что-то нужно подпаять на плате. Кстати, сзади это все выглядит вот так вот. Здесь вот такая вот огромная металлическая пластина. Здесь и размещены у нас все разъемы для подключения. Это, скажем так, еще мультимедийная система. Довольно уже такие старые. Это, наверное, начало 2000-х, когда их начали выпускать. И тогда это был практически самый-самый топ. Флагманы креатива. Там была еще системка G550, это GigaWorks G500. Вообще, системка очень крутая. Даже по сегодняшним меркам, как для мультимедийной акустики, это идет 5.1 система. Здесь, как видите, для старых еще звуковых карт идет 3 мини-джека. Здесь этот зеленый используется для стерео картины впереди. Это 2 тыловые задние каналы. И здесь у нас идет сабвуфер и центральный канал. Там целый жмут проводов, чтобы все это подключить. Но в любом случае системка звучит довольно качественно и к тому же довольно громко. Сабвуфер вполне себе неплохо справляется со своей задачей. Там 8-дюймовый динамик. Сейчас мы снимем заднюю стенку и мы это все посмотрим. И суть в том, что я начал разбираться. По случайности у меня оказался от младшей модели усилитель. Он не рабочий уже усилитель, но я его оставил на донора. Провалялся он у меня не знаю сколько лет и все же пригодился. Потому что здесь есть такой разъем. И такой же как здесь для этого пульта. И думаю, если вдруг в разъеме проблема, то у меня есть его откуда выпаять. Поэтому и взялся за это дело. Собственно, в чем у нас была проблема? Проблема у нас была не в разъеме. После того, как я снял заднюю стенку и начал разбирать усилитель, а усилитель у нас там целый сэндвич. В принципе, что я буду рассказывать? Давайте я сниму эту заднюю стенку и хотя бы так покажу. Потому что на данный момент я уже устранил проблему. Но сейчас я вам все это покажу. Итак, задняя стенка у нас откручена. Аккуратненько это все снимаем. Здесь у нас разъем на динамик идет. Значит, смотрите, какой здесь у нас слепили сэндвич. Вот так выглядит усилитель. Здесь у нас идет большой радиатор для охлаждения микросхем. Он же закреплен к задней стенке для лучшего теплоотвода. Огромный трансформатор тороидальный. В общем, довольно-таки неплохо сделана эта вся система. Но возраст взял свое, и у нас элементарно высохли конденсаторы. Они попробивались фактически. Не все, конечно, на самой плате усилителя. Здесь они внутри, их уже не видно, но сейчас я покажу на фотографии, там у меня есть. Так вот, эти конденсаторы в количестве 8 штук, они были заменены. Вот они старенькие. Все они повздувались. И
на это мне еще обратил внимание сам владелец этого сабвуфера. Он сказал, что ну ладно, там не контачит разъем или там еще чего. А когда он дает больше громкости, ну как бы на низкой громкости он играет нормально, но если он сделает погромче, то сабвуфер может выключиться там или звук пропадает, вот какая-то такая проблема. Ну и я практически уверен был сразу, что эта проблема у нас в конденсаторах. А касательно разъема я еще засомневался. На данный момент я его не менял. Разъем у нас остался родной, так как я с ним проблем никаких не обнаружил. 2 или 3 дня я его потестировал, он у меня поиграл вот, на разных громкостях. И проблем никаких не было. Так что можно считать, что ремонт простенький, и владелец отделался легким испугом, потому что системка действительно классная. Мне эти старые мультимедийные системы очень нравятся, от Creativa или там Logitech делали очень неплохие вещи. Вот. Я, наверное, еще из тех людей, которые считают, что раньше было и небо синее, и трава зеленее, потому что сейчас, я даже не знаю, но может кто-то накидает в комментарии ссылки на мультимедию, ну, эквивалентную вот этой, скажем, чтобы она была по мощности, по звуку, по качеству, вот, по качеству сборки. Ну, этой системе, я думаю, уже скоро будет 15, может даже и 20 лет. Она еще бодренько себя чувствует. Вот, кстати, давайте мы заглянем внутрь. Вот, внутри у нас, как видите, 2 фазоинвертора. Но система вообще лютая. Вот 8-дюймовый динамик. К сожалению, там оно все очень так собрано, сложно с доступом, что я не буду снимать динамик, это довольно трудоемко будет. Вот, но как видите, здесь у нас 2 такие трубы фазоинвертора. Вот. Корпус из МДФ. Вот, МДФ я мерил линейкой 18 мм у нас, так что этой толщины предостаточно для такой мощности сабвуфера. Вот. Ну, по сути, очень интересное решение. Тогда еще с этими пультами, ну, довольно удобно оно было. Не нужно было к сабвуферу тянуться вниз на полу, чтобы делать громкость. Это выносной на стол. Здесь у нас и тембры можно регулировать, и селектор входа, и включить-выключить, кнопка mute, и здесь даже индикация была. Не была, а есть. Вот, так что очень все классно сделано. Здесь еще одна такая вот интересная доработочка была. Она уже была сделана, собственно, самим владельцем. Может, кому пригодится, я покажу. Значит, смотрите. Здесь у нас стоит релешка на включение-выключение на плате питания. И эта релешка, ну, видимо, тоже, опять-таки, из-за времени, она перестает то ли открываться, то ли закрываться, я не знаю. И он где-то вычитал на иностранных форумах, что нужно просто сверху к ней приклеить магнит хороший. И он нашел вот такой вот магнитик. И этот магнитик он сюда, ну, я вижу, просто на изоленту прилепил. Ну и прикол в том, что это работает. Теперь сабвуфер не выключается, потому что он в простое просто сам выключался полностью. Нужно было лезть к сабвуферу, перезагружать его. Сейчас проблемы этой уже нету. Вот, собственно, у нас такая вот была системка. У меня, кстати, вот последнее время, я думаю, в скором времени выйдет еще один небольшой мини-обзорчик на сабвуфер тоже. Пока что не буду рассказывать, какой это сабвуфер, но попался он мне уже как пассивный, потому что там была проблема с усилителем. Проблему, я сразу скажу, я не устранил и не особо пробовал ее устранять. Я просто туда поставил другой усилитель. Вот, и сабвуфер звучит, ну, очень классно. И я думаю, что в ближайшее время, если будет возможность, я еще и об этом видео сниму. Вот, ну а на этом, думаю, все. Спасибо за просмотр. Спасибо всем, кто подписан на канал и регулярно смотрит мои видео. Всем пока.